самом деле, я тебя только что попросила, мне неприятно, что эта тема поднимается. Ты дебил или что? Я не понимаю. Это ты подняла, тебе уже я поднял эту тему. Непонятно вообще ничего для меня. Ты че, Солдат? Ему пофигу вообще. Как ты отвратительный. Пришла баба в вечернем платье, которое ему понравилось, конечно. Нет, мне могло нравиться. В смысле, дурак? Нормально, ты слышишь? Зачем ты поешь из этой дрели вообще? Против эскорта. Мы за любовь, а что тут такое? Он продолжает об этом говорить. Мы против эскорта. Сорок, ты что, ненормально? Манись, блин. В смысле? Ничего, что девушка плачет тебе? Чего она плачет? Я не понимаю, она тебя просит, не пой, ты что делаешь? Так а что плохого в том, что я пою? Что вы ему доказываете, ему пофиг? Артем, ну поддержи. В чем? За эскорт не поддержать? Просто она уже плачет, поддержи. В чем поддержать? В чем? Узнай! Девушка плачет, а он типа не видит. Я не понимаю, что ты плачешь? Ты дебил? А чего ты плачешь? Я тебе сказала. Чего ты плачешь? Потому что ты дебил, я поэтому плачу. Я за любовь. Я говорила, не надо. Непонятно, что. Нет, это мышка. Сорока, ну ладно, скажи. Слова. Сейчас. Сорока, ты же сказал. Я вообще в шоке, если честно. Даже на лобном была в шоке от него. Это просто мне увидел симпатичную девочку и сидит и сразу, блин, себя показывает. Вот он весь Сорока. Да нет, не но на самом деле девчонка действительно сильная. Но мне не... Я проголосовала против нее только потому, что ей не нравится сидеть в власти Марго. Да, уже приходила, кстати, одна Марго. Вот, но просто сейчас я говорю, мне неприятно, что эта тема поднимается, и я не хочу, чтобы... ну, чтобы эта тема поднималась, и он берет песню, поет. Да он как будто издевается сейчас специально. Ну да, он как будто, он, знаешь, специально вот это делает. Вошел в игру и специально издевается. Вот ты говоришь, не пой, он берет, поет. Не расстраивайся. В любом случае, ты в этой ситуации совершенно не глупо выглядишь, и не, как бы, ты достойная девочка, и все нормальные люди все это знают и понимают. Да, господи, я из-за этого не расстраиваюсь. И, как бы... Я расстраиваюсь из-за того, что именно из-за Сороки. Ничего, не плачь, пожалуйста. Я надеюсь, он сейчас одумается вообще, придет в себя и подойдет хотя бы извиниться вообще за этот концерт вообще, который он устраивает. Не плачь, Зоя, куда плачешь? Еще нашла, из-за кого плакать.